Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Александр Святобог. Я ведущий праздничных мероприятий. И как принято в народе называть, тамада. Добрый вечер! Добрый вечер! Доброго дня вам! Вчера витаем! Самый замечательный день. Вы стали э на семейный путь. Как я вообще пришел в культуру? Значит, я просто смотрел свадьбы, которые играли, играли в 80-х годах. В то время на свадьбах работали музыканты, в том числе и мои родственники, дядя мой работал. И как-то мне сильно хотелось играть. Я долго представляться не буду, я артист незаслуженный и ненародный. Зовут меня Александр, и с легкой руки наших молодых я сегодня уполномочен провести их свадебное торжество. Четыре года да, я проучился в училище культуры, получил специальность руководителя Оркестра народных инструментов и организатора культурно-досуговой деятельности, после чего продолжил обучение в Институте культуры в городе Харьков. Они неожиданны, как дочь или снег. Любимые женщины приходят к нам веснами, когда выбираем одну среди всех. Под звон хрустального бокала, под шум шампанского вина. Мы наших молодых Антона и Евгения со поздравляем и желаем им счастья и добра на долгие долгие годы. По стилю ведения я предпочитаю классический конферанс, и поэтому чаще всего я выхожу на сцену во фраке, в смокинге, обязательно в бабочке. Но праздники бывают разные: бывают народные, бывают современные, бывают какие-то корпоративы, требующие там отдельной подготовки, поэтому я, конечно же, перевоплощаюсь. Сьогодні Різдво. Пропоную вам на початку нашої святкової вечері. Заспівати колядку, як годиться. Чоловіки, хто це ніжно, як подих весни. нагодує обідом смачним, все готує. Працює для вас і під боком завжди слушний час. Еротичні надіння панчишки на особливо оголені ніжки. знімаю танку бізгалтер. Це, звичайно, ваш. Для того, щоб сделать хороший праздник, нужна публіка, яка готова відсідитися. Нужны музыканты, профессионалы своего дела. И обязательно должна быть современная световая и звуковая аппаратура. Ну и ведущий, который способен завести публику. Современный ведущий не может стоять на месте, он должен следить за модными тенденциями. Постоянное посещение семинаров, форумов ведущих, специализированных выставок дает мне свежие мысли и новые идеи. Я являюсь членом клуба киевских ведущих постоянным участником выставки свадебной индустрии, но работаю не только в Киеве, но и в других городах Украины. <социкл> ну, <вы в> тём... <социкл> <социкл> тёмную, дня, я миллионы групп любимых. И их добрых 10 пальцев для меня, как десять перьев. У Уже, мои друзья, вы знаете, у нас здесь на празднике есть люди, которые начали переживать еще задолго до того, как этот праздник у нас сегодня вот состоялся. Скажите, пожалуйста, как называется речь, которая обычно принято говорить под выпивку? Пост. Дорогие мои моряны, молю батюшка Антон, сносите в церковь свежие яйца для уновления икон. От біда! скривився гірко я Ялисей. Як же будь, немає в мене ні курей, ані гусей. Піп сказав йому, а ти можеш сало принести. Улыбки и счастливые глаза людей – это самая лучшая награда. И если в конце вечера мы не хотим расставаться, то я понимаю, что я сделал свое дело так, как надо. Весь вечер веселил как мог вас Александр Святобог. Спасибо большое!